Итак, друзья, я вас приветствую. Это ж как обычно, так. Готовим на природе, на берегу Азовского моря. Солю вот свининку. Есть у меня немного зелени. Сейчас я ее измельчу, добавлю в наш афганский казан. Сильно мельчить не буду. Для запаха самое то. Готовлю сегодня на природе. Это Крым. Ну или Таиланд, если вам больше нравится. Конечно, похоже на Таиланд. Есть у меня вот такая луковица. Сейчас я ее чуть-чуть почищу, измельчу. Это будет наша подложка. Будем готовить на портативной газовой печи. Время приготовления будет около часа. Загружаю соленую свинину. Сейчас добавлю пожменьки, приправы. Есть у меня, конечно, картошечка и морковочка. Чуть-чуть перчика черного. И добавлю я, конечно, зеленушки. Зеленушка у нас сейчас в разгаре. Весна. Равномерно распределю. И жидкости, наверное, стакан добавлю минеральной воды. Еще у меня есть морковка, конечно, я ее добавлю. Ну и картошку, соответственно. Картошка у меня мытая. Морковка очищенная дома еще. Выбрались мы с семьей. Очень приятно, побережье Азовского моря. Очень красиво, тепло. Морковку я порежу вот так. И вот так. Вот такими прям крупными кусками. Морковка очень вкусная, сладкая. Так. На этом как бы наши ингредиенты заканчиваются. Добавлю немного минеральной воды. Чтобы все это запарилось. И все это будет вкусно. Буду, конечно, на портативной печке. Горелка у нее маленькая.
Буду готовить час. Через час включусь, покажу вам, что получилось. Давление сбросили. Открываем нашу свинину с картошкой на природе. Достаю картошечку. Достаю нашу свинину. Вот так это все выглядит. Конечно, сейчас попробую вилочкой. Свинина нежнейшая. Все очень готово, все очень вкусно. Приятного аппетита.